Доброе утро всем! Понедельник, 6 сентября, 6 марта, Германия. Работаем мы уже с 11:30, почти с полночи. За это время я уже загрузился стеклом. Иду на Акен, всего там 420 километров. Было, осталось 110. Еду с паузами, потому что я не ехал сюда работать по ночам. И меня это очень не устраивает. Уже второй выезд этот ночное воскресенье. Это, недосып. Нужно было еще перецепиться вечером. Сначала дали один мне прицеп, он оказался груженный, потом другой прицеп. В итоге перецепился. И, кстати, использовал я резинку. Вы помните, я вам говорил, ребята, ёхади, я компьютер не положу. Грохнется же. Блин. 10 километров до паузы. На столике оставил. Ну ладно. Короче, помните, я говорил, что на Мане, вот на моем как минимум уже не только на моем, уже на 3 нету возможности отцепиться. Замок плохо выходит на определенную только часть. И потом в итоге не цепляется ни за что, отскакивать назад. Как мне говорили, посоветовали, я купил резинку от Экспандера, набор, вытащил, насколько я могу, этот замок, зацепил крючком за него и в натяг второй конец резинки зацепил за трейлеры зацепил. И тогда я уже чуть дал вперед, потом назад и слышу дыш, замок вышел. И, соответственно, он там зацепился. Вот такой ноу-хау, такая как бы типа, как это, называлось, я уже забыл, на R букву, ЙОПРЗТ, Рацуха, одну резиночку я оставил коллеге Арвиду, подарил, вторую подарил там еще одному коллеге, потому что я сам, когда в пятницу помогал коллеге вот так же отцепить прицеп, вернее, он подошел, попросил меня, я говорю, знакомая ситуация, у меня то же самое. И тоже я держал рукой, вернее, я ему сказал, ты подержи, я отъеду чуть-чуть. Не хотел я пачкать свои руки, я ему помогал. Он держал рукой этот самый, я чуть назад, чуть вперед, и он вышел. Так что такая вот Рацуха сработала. А что такое за полиция или что это? Короче, сработало. Я проверил, и она работает. Значит, один крючок за рычаг, вытаскиваем, сколько его можем, и второй цепляем, где есть возможность. Чтобы был натяг, чтобы было натяжение. Про пятничную эйфорию с работы я уже рассказал. Вчерашнее видео. Вот. А сегодняшний что-то у меня как-то Таха странно почему-то показывает вопросительный знак. Это значит, что какая-то ошибка на нем висит. Наверное, из-за того, что вот с моей этой самой введенным, я даже не знаю, почему ошибка висит, я все правильно сделал. Открыл смену, не знаю. Потом, даже закрыл смену, вытаскивал чип, снова засунул чип, снова открыл смену. Прямо на базе. Висит, пишет ВДО, руль и потом вопросительный знак.
будто он не знает, кто едет сейчас. Хотя все, карточка все читает, я сделал распечатку даже. Все, я еду, все нормально. И там должна была стоять, по-моему, цифра римская 1. Что, типа, это я еду, а не дядя Вася. Кто знает, что это за фигня такая. Но сегодня получится у меня ночная работа. Поэтому проехал я 5 часов 3 минуты. То есть я еще могу. И еще плюс 40 минут где-то на молоточках я стоял, работал, там грузили мы. То есть я еще могу работать, то есть работать и вести машину еще максимум 4:20. То есть сегодня я так думаю, что я раньше закончу рабочую смену. И странно, по плану у меня в 12:40 выгрузка. Как-то, блин, непонятно. Почему 12:40? Поэтому я так особо не тороплюсь. Но чувствую, что типа меня начинает ломать. Остановился. Первый раз минут 40 минут. 45 минут сделал паузу, из них минут 40, наверное, я подремал. Заснул минут на 20, и вот сейчас сделал паузу на 15 минут. Потому что безопасность превыше всего. Но мне не нравится работать так вот. Я не хочу. Потому что изначально говорилось, что иногда будут выезды там 3 часа ночи из базы, да, вот сюда, на загрузку, либо на Кока-Колу. Но, извините, ребята, не в 12 же ночи, не 11:30, в 12 выезжаешь, ты в 11 встаешь. А в воскресенье ты когда ляжешь спать? Еще тебе не дают спать. Получается какая-то ерунда. И очень недоволен я той пятничной эйфорией. Это вообще какой-то беспредел. Такие вот пироги с утра. Но пока следующего задания у меня нету. Не знаю, что будет. Ну да, в 12:30 у меня выгрузка. Не знаю, там фиксинг тайм что ли, что там. Когда подъеду поближе, я свяжусь с этим, с диспетчером. И ехать сразу на выгрузку или ждать 12:30. То есть в этом это вопросик, так скажем. Ну, если я не ошибаюсь, я в этом АКе не был, куда я еду. Там, где я в туалет ходил, в очках надо ходить. Safety shoes, жилет и очки. Наверное, там просто присутствует какая-то стекольная пыль, особенно в туалете. Ну, я шучу так, я имею в виду, там, что там идешь через цеха, проходишь, но там не ощущалось, наверное. Ну, наверное, она есть, если там такие организационные вопросы, так скажем. Сейчас мы заедем на паркинг. Надо мне снять этот самый компьютер. Это не дело, то он мне сейчас улетит куда-нибудь. Это будет не очень good. Мне это не хочется. Мне компьютер нужен. В нормальном состоянии. А не в полурабочем. Не в полуразбитом. Сейчас мы быстренько это все сделаем и поедем дальше. Вот тут что-то кто-то какую-то тряпочку потерял, походу. А нет, это просто отражение красных фонарей в луже. Так. Что-то за мной стало. Интересно. Чудак какой-то. Все. Положили компьютер на место. Можем ехать дальше.
Так вот, в этом Аконе я был, я так думаю, что я туда еду. Я тоже вот это как раз Перепроложить? туда и возил. Тогда еще у меня было, я помню, какое-то побитое стекло было почему-то в палетах. Ну, я рассказывал об этом в одном из видео. И, кстати, ребята, пошла последняя неделя этой каденции, 5-я неделя сегодняшнего дня. Начну сообщать, напоминать об этом, что никакая не Италия, никаких Франций не было после среды. Италии так вообще, даже чтобы вообще не было. В этом прицепе есть рамы для стекол. Поэтому у меня билет на паром заказан и все дела. Потом получилась такая интересная ситуация, ребята, вы не поверите. Я здесь первую каденцию. То есть я, можно сказать, в этой фирме зеленый, да? Ну, как я вам говорил про организационные вопросы, здесь они просто на нуле. Я об этом в субботу сказал. Там Ян, он сын хозяина, как я понимаю. Главный там, ну, он в принципе не диспетчер, он главный там типа по машинам, да, вот этим. Молодой парень, нормальный такой чудак. Я ему сказал, говорю, у вас очень-очень низкий уровень организации, у вас очень странно, приезжает новый водитель, никакого инструктажа ему не проводят, никакой информации он не получает. И я, например, приехал, мне вообще никто ничего не сказал, кроме вот ты, говорю, показал мне, как управлять маном, да, там, ну, основы, где скорость переключает, какой ручник, и все. Я своим умом доходил до других дел. И с этими палетами, я говорю, я вообще никогда в жизни не связывался, мне никто не сказал, что их нужно здесь у вас менять. Причем, если не меняют палеты, надо об этом писать. Где-то там в ЦМР или там в листе грузовом. Я говорю, это никто не говорил. Теперь ко мне вопросы, почему я не взял там 12 палет. Я говорю, а мне кто-то говорил, что я должен был их брать. Мне не дали, я и не взял. Ну и сказал ему, вообще же в основных фирмах ты приезжаешь, как минимум какой-то маленький инструктаж по организации здесь. Заправки, паркинги, заправки дизелем, заправки БЛУ. Кому, куда звонить, какие-то контакты есть. Когда можно на базу заезжать, на каком расстоянии, если ты там проезжаешь или паркуешься. Ничего этого нет. Я говорю, это же не все элементарно делается. Распечатывается листик, на котором есть контакты, кому звонить в каком случае. Минимальное хотя бы. То же самое основные по Германии, скажем, мы заправляемся на Хайер или Хойер, как их там правильно по-немецки, Хойер или Хайер. Хотя бы основные адреса, потому что интернет в Германии отвратительный. И даже если я обставлю аппликацию к себе на смартфон, то не всегда интернет работает, тем более на ходу. Ну, заедешь в какую-то яму, интернета уже нет. И это ненормально. Аппликация есть в телефоне, когда Танкпул, ну, есть Танкпул 24, потом у кого-то есть хайеровская аппликация, но это не выход. Ни в планшете нету, ни вот в фиксе были в планшете все адреса, например, записаны. А здесь, говорю, это ненормально. И я для себя выявил все эти пункты понемножку. Прочитал нечаянно сообщение на WhatsApp, когда-то написано, наверное, полгода назад, которым на русском языке писалось, что заезжая на базу, проезжая мимо базы, обязательно надо заправлять AdBlue. Я это знаю, просто тоже случайно, никто же мне об этом не говорил. Потом мне Оля диспетчер сказала, что AdBlue надо загружать
даже не Оля, а Сергей, с которым я звонил, он сказал, что это было на базе стараться отправляться. Вот. Ну, к чему я клоню? Я вчера, мне его позвонил диспетчер и говорит, ну, когда я уже написал, что этот прицеп полный, она мне звонит, говорит, мы сейчас себе другой прицеп ищем. Это было вчера, воскресенье. Говорит, есть одна просьба, есть две машины, 1188 и 1127. Я отправил им сообщение на WhatsApp, и я вижу, что они их не прочитали, и я не могу им дозвониться. Найди, пожалуйста, этих водителей. Я пошел искать. 1127 спал. Тоже интересный, в принципе, коллега. У него есть в планшете план. Я говорю, тебе на WhatsApp пришло сообщение и ждут, чтобы ты перезвонил. Он говорит, у меня WhatsApp нет. Я говорю, как нет? У тебя рабочий телефон же есть? Он говорит, он не работает. Я говорю, как не работает? Он говорит, зарядки нет. Я говорю, у тебя вообще зарядки нет или кабеля нет? Ничего нету, только телефон. Вот такой злой, я говорю, блин, я тут вообще ни при чем. Короче, тебе нужно сейчас позвонить Оле. Она просит, чтобы ты ей позвонил. Потом 1188, там ребята из Беларуси приехали, тоже, они только первый раз приехали, вот с ними интересный случай. Я говорю, там, я познакомился, одного Сашу зовут, другого Алексей зовут, ну, короче, Саня и Леха. Я говорю, 1188, Саша говорит, это моя машина. Я говорю, там тебе на WhatsApp пришло сообщение, Оля просит, чтобы ты позвонил, потому что она видит, что ты его не прочитал. Ну хорошо, пошли, он перезвонил. Потом я просто пошел перед тем, как лечь спать, думаю, уже зацепился, да, все дела сделал, думаю, ну хотя бы 2-3 часика поспать перед выездом. Прихожу на камбус, на кухню, помыть руки. И мне этот Олег говорит, Олег, просили, чтобы ты рассказал, чтобы я рассказал всю организацию в Карготрансе. Нормально так, да, ребята? Типа, диспетчер ему сказал, Олег знает, он все расскажет. Вот так. Не какой-нибудь там представитель компании, а драйвер, который здесь работает 4 недели. Я говорю, ну хорошо, пошли, я тебе покажу. Сначала включили ему планшет. Благо я теперь знаю пароль на этот планшет. И можно, если он выключится, можно включить его. Ввели планшет, я ему объяснил, как пользоваться. Все отлично. Потом объяснил, что надо AdBlue заправлять на базе. Показал где. Рассказал как. Ну и потом нюансы работы. То же самое с палетами. Кому звонить. Какому диспетчеру. Потому что либо одному, либо второму, но надо звонить тому. Сообщать, вернее, о выполненной работе. И вопросы тому диспетчеру, кто тебе дал работу. Потому что сегодня тебе дала Оля работу, завтра Артем дал работу, послезавтра опять Оля. То есть, соответственно, кто дал работу, тому надо сообщать. Ну, еще кое-какие нюансы внутренние, да, не буду распространяться. Рассказал. Он такой удивленный, говорит, в машине нету отверток, ключей. Я говорю, так а что в этом плохого? Здесь никто ничего не крутит. Сообщил и ждешь сервиса. Либо едешь на сервис. Вот такие вот, ребята, пироги. Ну что, еще раз напомню, что пошла 5-я неделя, заключительная. В субботу паром. И у меня, и у Армина. Хотел я в воскресенье перенести какие-нибудь вещи в машину, но погода так испортилась, что я подумал, что ладно, в пятницу, когда приеду на базу, тогда и перенесу. Ну, а нам сейчас осталось 87 километров. Доехать, там, я помню, на выезде был магазин, я там ходил в магазин. Потому что вроде сходишь в магазин, думаешь, все, последний раз, хоп-хоп-хоп, выходные, блин, и все закончилось. Не, ну у меня еще есть суп сваренный, я сварил суп вчера.
утром рано, пока там никого не было, потому что потом кампус был полный. Я постирался на базе, в душ сходил, все дела сделал. Ну а так у меня остался только один, это как называется, бомж-пакет, пару этих самых супов сухих, один жидкий суп в пачке, рассольник и сыр и колбаса. По большому счету, в принципе, хватит. Йогурты закончились. Я купил 2 упаковки йогуртов в субботу и всех их съел. То есть 8 йогуртов все съел. Слишком вкусные. Один с медом, другой с вареньем. Земляничным или клубничным. Ну такие нормальные, недорогие. Кстати, я люблю покупать йогурты в упаковках. Я обычно беру безвкусный греческий йогурт. Там. Он стоит, по-моему, евро, ну где-то в районе евро 60, там сразу 8 йогуртов. А нет, 4 йогурта тоже, 4. Это во Франции я брал за эти же деньги сразу 12 йогуртов. Вот. А я там купил себе тогда, последний раз ходил, мороженого купил себе, конусного там упаковки. Вот такое мороженое, его пока раскрываешь, оно у тебя начинает течь, хотя лежит в холодильнике. Короче, подъедаю. Надо подъедать, в принципе, эти свои продукты. Нечего ходить в магазин. Главное, что есть хлеб, сыр, колбаса. Еще у меня копчушка есть с горчичкой, с хлебушком. Знаете, как прикольно. Вот. Но вообще скажу, что вот эта каденция у меня прошла в полусухом состоянии. Потому что у меня было только 3 баллона. Один последний стоит. Я не знаю, насколько его еще хватит. Надеюсь, хотя бы на кофе, чтобы хватило, чтобы я мог заваривать чайник и разводить суп. И этот Ролтон последнюю упаковку сделать. Ну, я думаю, что нормально будет. А потом уже на выезде на паром что-нибудь прикуплю себе в дорогу, потому что на пароме достаточно дорогая кухня, как оказывается. Нет, ты брать можешь сколько хочешь, но стоит это там 20 евро. Ну, там 17 евро стоит. Ну, а ты идешь, тебе надо ужин, завтрак, обед и еще раз ужин. Такая вот фигня. Если как драйвер идешь, то это все бесплатно. Хотя там на пароме у меня есть знакомые, ну, я как-то не прошу, чтобы там покормили меня бесплатно. И в прошлый раз я забыл, я хотел. Надо чайник с собой брать и заваривать кофе себе. Хотя можно как бы типа в наглую пойти и сделать себе кофе в этом самом столовке. Надо девчонкам какие-нибудь вкусности купить. Я не знаю, будут мои там девчонки с моего экипажа, не будут этот раз. Надо, кстати, спросить, написать, спросить. Вот. Сегодня я должен получить еще кое-какую важную информацию с одного места работы, куда меня зовут. Пока я не буду рассказывать, куда меня зовут, потому что сюда я возвращаться, ребята, не буду, как минимум на немецком контракте. Могу объяснить. Вот смотрите, немецкий контракт. Я на немецком контракте. У меня оклад 2700 евро в месяц. Какая-то, ну, соответственно, со всеми немецкими этими вещами, страховками и отчислениями, с налогами немецкими. Если оформляю супругу, то мне плюс еще 200 евро. И верну те, которые, ну, перерасчет сделают. Вот. Немецкая пенсия в течение 5 лет, если вы работаете 5 лет, то вы зарабатываете минимальную там немецкую пенсию. Я не знаю, какая она.
200, 500, 400 евро. Но выплачивать ее вам начнут с 67 лет. Нормально, да? Такая вот фишка. Ну, можно возвращать налоги. Причем налоги, если ты возвращаешь, они не влияют на пенсию. Я-то раньше думал, если ты вернешь налоги, тебе пенсии не будет. Оказывается, нет. Пенсия тебе будет. Как у нас в Латвии, ты просто можешь вернуть налоги. Трансфер туда-обратно топлива не компенсируется вообще ни одного евро. А теперь смотрите, ребята, я разговаривал с коллегами, которые работают здесь же, в Карготрансе, на Литовскую, через Литву. Оплата ребятам, там 5 компаний где-то примерно работает, оплата им от 90 до 100 евро в день. В день. Каждый день. Это раз. Второе. Им оплачивается трансфер. Если ты едешь на своей машине, вот, например, последний мне сказал 150 евро оплачивается. Вот. И если ты берешь кого-то из коллег, то еще 150 евро. А если берешь еще одного коллегу, то еще 150 евро. То есть втроем едем, 450 евро у меня в кармане. В одну сторону. То же самое в обратном направлении. В другой фирме оплачивается 100 евро. И за каждый... Тебе дается 100 евро. И за каждый отработанный день. Плюс еще, по-моему, то ли 2, то ли 5 евро. То есть отработал 10 дней, 50 евро плюсом. Не, по-моему, 2, не буду ошибаться. По-моему, 2 евро. То есть 10 дней отработал 20 евро. 50 дней отработал 100 евро плюсом к этим 100. Налоги минимальные по Литве не оплачивают. Я так понял, что страховка тоже. Да, страховка тоже есть, потому что им и больничный еще оплачивают. Что там, что здесь дома не платят. Но есть фирмы, которые платят и дома. Так вот, вывод. А зачем работать на немецком договоре, если сплошные минусы? Вот смотрите, я 2700 получаю, 150 евро стоит билет на паром. В одну сторону. А 700 километров, ну не 700, 600 километров в одну сторону дорога. 600 километров, да, ну скажем, если у меня топливо кушает 7 литров на 100 километров, это 42 литра. Это я грубо прикидываю. И грубо, если скажем, топливо стоит 2 евро, это еще, считайте, 80 евро. То есть получается еще 230. Отнимаем от 270, 230, получаем меньше, чем 2500. Вот и делайте выводы. Стоит это того или не стоит. Чтобы вернуть налоги, там не такие большие суммы, как оказывается. В Литве тоже можно возвращать налоги, как и в Латвии, как и здесь. Но там все очень намного проще. Здесь надо кого-то нанимать, какого-то человека, платить ему деньги, и он оформит себе возврат налогов. Поэтому у меня есть варианты вернуться опять сюда, на этот немецкий договор, вернуться сюда, но уже через литовскую компанию. И третий вариант, мне поступило еще одно предложение, уйти просто на другую компанию. Ну вот, за эту неделю я буду решать, какой выбор мне сделать. Но вот сегодня мне опять, я говорю, что вот ночная езда, мне это очень нравится. Ребята, не подумайте, что я фирмы меняю как перчатки, потому что везде все плохо. Нет, нет. Я совершенно... Просто надо искать там, где тебя все устроит. Буквально.
тогда спокойно осел на этом месте и спокойно работаешь. Чем я, в принципе, и занимаюсь. А зачем работать? Не от того, что ты там прыгаешь на другую фирму, потому что там зарплата выше или там, ну, в основном типа зарплата выше. Нет, просто там условия предлагают лучше и такие, которые тебе подходят и тебе нравятся. Если в итоге это все так, как ты предполагаешь заранее, как тебе обещают, почему бы не работать? Здесь, ребята, я вам скажу сразу, что есть вещи, которые должны быть по-другому рассказываться. А по факту, первый, вот, например, я пользуюсь сейчас газом. А я не люблю пользоваться газом. У меня есть мультиварка. Понимаете? Здесь есть инвертор, но он 300-ваттный. Это для компьютера только. Потому что я чайник включаю, он вырубается, мультиварку включаю, он вырубается. Вот там, кстати, хорошие предохранители стоят, я так понимаю, типа а-ля тепловиков. Они, ну, срабатывают. Хотя, я не знаю, я думаю, что где-то... Да нет, в принципе, наверное, да, предохранители стоят, там они срабатывают. Потому что... А нет, здесь только розетка, я инвертор не вижу. Инвертор где-то спрятан. И видно, в этом инверторе стоит тепловая защита. То есть он включается, я вижу, что розетки питания нету, через какое-то время он включается. Ну, как тепловик. То есть это первое. Причем в первый же день мне обещали, что сделают. Как минимум дадут провода. Ну, я бы сам, конечно, не делал. Я попросил бы, чтобы вы сделаете мне, пожалуйста, это дело. Второе. Ночные. Говорилось, что иногда, если ты на базе, надо будет ехать там в 3 часа, вставать, где-то в 3:30 выезжать. Но, ребята, второй раз я выезжаю уже в районе 12 часов, до 12. Первый раз я вообще выехал в 11, потому что в 12 надо было уже быть на погрузке. Не, вру, выехал тоже в 12, потому что 12:30 была погрузка, а сейчас... Погрузка должна быть 15 минут первого ночи. Я выехал еще раньше. Это... Я вам скажу так, что по состоянию у меня сломано 3 дня после вот этого. Вот реально. Я отхожу 3 дня в ритм. Потому что ночью надо спать. Особенно надо спать с 2 до 4, вот этот промежуток времени, как ученые сказали, самый отдых для организма. С 2 до 4. Как минимум час в это время надо поспать. Но получается, я и не сплю в это время. Только надо спать в пути. Остановился, поспал 45 минут, поехал дальше. Вот этот минус. Потом минус, что я все время говорю, организационный вопрос. Он на нуле. Вообще на нуле. Коммуникация настолько сложна здесь, что пока ты не поймешь, голову сломаешь. Что, как и здесь, кто, кому, чего. Это сейчас я знаю и вам только что рассказал. Ну и вот эти обмен палетов. Вот такой геморрой, нужно не везде их принимают, нужно куда-то ехать. Зачем-то менять, туда приезжаешь, они не в курсе, что ты приехал. Ну, не до конца проработана система. Ну вот такие нюансы. Понимаете? И ну, то, что тут не компенсируют, я это знал. Но просто было предположение, что мы сможем договориться. Ну, я решил, не буду я идти. Я просто решу в течение этой недели, как я вам сказал, и буду действовать по плану. Ну ладно, едем дальше, 65 километров до точки. До точки сброса. И, кстати, проверил свой чип, елки-палки, где-то я прощучил нарушение. У меня получилось, помните, я в одном из видео вам говорил, что надо следить внимательно, чтобы не получился 6-часовой рабочий день. 6 часов
более подряд, вождение и молотки. Вот у меня в один из дней так и получилось. Я не знаю, как это произошло, я вообще-то слежу за этим, но подозреваю, что я просто забыл включить кроватки. И почему-то я посчитал, что я успею загрузиться до вот этой 6 часов. Оказалось, нифига. 20 минут, 6 часов 20 минут подряд я работал без... Я почему-то подумал, что я отстоял паузу там в ожидании на рампу. И поэтому не выключил молоточки, я вот вспомнил. Но это такое достаточно непростое нарушение считается. Буду надеяться, что немецкие номера как-то нас сквозь пальцы пропускают, ребята. Будем надеяться, что меня не остановят, как минимум. А это было, кстати, 17 числа, а сегодня уже 6, 17, 15, 21 день прошел, получается. Уже в феврале 28 дней. Ну, так возьмем 18, 19, 20, 18, 19, 20. Ну, и где-то так примерно. То есть 28 еще не прошло. Когда поеду на следующую каденцию, тогда уже пройдет, как я понимаю, время работы нарушений. 28 дней, напомню, да, начинается. Ну ладно. Это все прелюдия к сегодняшнему дню. Значит, далее едем на выгрузку. Час показывает нам езды. Гоним, ребята. Так, понемножку, 7 километров остается до места выгрузки. А что у нас получается по вождению? Ну, 6:20 я уже еду и 40 минут, 7 часов еду. То есть мне еще 3 часа работы. Рабочего времени, вождение и молоточка. Так скажем, да? Где тут заканчивается? 50 показывает, что еще не закончится город. Позвонил мне диспетчер, спрашивает, откуда у меня эти 3-4 палеты. Я помню, что у меня был какое-то количество палетов. Мне забрали только... Алло. Еще 4 километра. Я вот помню, вот эти 27 километров, когда ехал по этой дороге. И тоже за мной шел коллега. И я пошел налево на железку, а он пошел там прямо. Ну, там буквально за магазином. Трафик большой, но скажу, что соблюдают они здесь скоростной режим. Я вижу, что едут они. Коллега сзади меня не поджимает. Как бывает на некоторых трассах, там вблизи голландской границы, там в районе Оснобрюки, там, блин, едешь 65-68, так тебе еще поджимают, еще что-то светит, блин, ну надо тебе объезжать. Нафиг мне надо. Или в районе, я помню, этого самого Куксхафена за Бременом, то же самое.
бешеные какие-то. Надо езжайте. Надо там 3 камеры стоит. Ну, камеры, ладно, могут там еще они не дискретные. Но, блин, там полиция ездит. Мне это нафиг не надо. Потом еще, блин, головная боль очередная была. Так что вот так. Совсем 2,5 километра. Сейчас заедем в поселок, в этот, где магазин, по-моему. И вот там, где впереди башни, там где-то вот в районе нее, там налево надо будет поворачивать. Посмотрим, есть ли там вообще очередь. Когда я приехал, я был первый, а потом за мной приехал чудак сразу. Там надо 2 борта открывать, оба борта открывать. И там с обоих бортов выгружают. Так, что там было? 31 палет у меня, помню, был Кока-Кола. Я ее выгрузил. Где-то я выгрузил. А, на Алди я ее выгрузил. На Алди. Да, мне дали 31 палет. Потом я поехал на загрузку, мне вернули 28 палет. И 3 моих было. Нет, 28 забрали, загрузили 31, по-моему, и 3 моих было. И это я повез вот туда, да, там я выгружал. Зачем там было 3 палеты надо было ставить? Не помню, они что-то там наверх ставили, вот. Что как-то я уже забыл. После Кока-Колы где-то я. Да. Так, вот здесь вот магазин, вот. С правой стороны у нас. А вот туда налево нам надо ехать. А этот пойдет, наверное, фура прямо пойдет. Нетто называется. Вот здесь я слева стоял. Вроде тут знаков не было, я ничего не нарушал. Крета. Оба-на. Что-то с Грецией связано. С Критом. Ну, у меня еще подозрение, в 12:30 я должен. У меня выгрузка начала. Почему 12:30? Фиксинг тайм или, блин, это... Просто от балды время стояло. Типа он знал, что я не успею. Да, вот это поехал прямо, фура пошла, как и в прошлый раз. Она вот туда, в этот дворец пионеров. Есть там кто-нибудь на выгрузке? Или я первый? Я вот тогда вот где-то здесь остановился. Пошел, там даже скорость показывает. Пошел здесь, узнал. Мне сказали. А тут сейчас все за... А, он стоит там, фура, да. Стоит там, один выгружается. А мне надо вот между посередине как раз дороги стать. Ладно, пойдем. Так, ребята, загрузились мы с циклом автомобильным лобовым. И теперь у нас 2 пункта выгрузки. Первый пункт в Виттене, второй там тоже где-то рядом. Завтра в 7:30 надо быть в Виттене. Так что
опять поедем ночью, походу. Сейчас мы едем на суточную. Мне показывают вождение еще час 10. Можно ехать. А что показывает? Это сколько я проехал уже? 6:44. И 2:05 работы. Чтобы ночное мне не переварило время, нарушений не было по ночному. У меня какая-то вот реально проблема с тахом. Почему-то показывает вопросительный знак все время. Это ошибка какая-то. Я не знаю причину. Я уже говорил, да, что я вытаскивал чип, снова вставлял. Что-то непонятное, что это такое. Уже страну закрывал и открывал по новой страну. Я написал что-то непонятное. Фиг его знает, что мне там ответить. Сейчас некогда смотреть на ответы, потому что надо ехать. Выйти на трассу и встать на каком-нибудь паркинге. Желательно там, где есть кофеюшник. Потому что я не знаю, что там у меня с газом. Но лучше мне, чтобы я мог утром кофе попить. Чтобы нормально доехать, потому что обратно будет то же самое. Ну хотя бы уже не в 12 я стартану. Хотя, в зависимости, как я сейчас... Насколько я сейчас отдохну, потому что ехать 6 часов плюс пауза. Вот сейчас показывает 5:24 плюс пауза. Считайте, это еще 45 минут. Получается 6 копейками, если все в этот час надо выезжать. Да. Говорит, ночных работ здесь нет. Офигеть. Я, вот, кстати, вот здесь стоял. Ну, думал, может быть, встать здесь, но что-то передумал. Кстати, здесь вроде какая-то вот эта будка, там что-то продают, покушать даже. Вроде как я понял. Я такое видел. Сходил в магазин, купил бутербродов, сэндвичи. Сдал бутылки, вернее, купил сэндвичи. Вот так на эти деньги. И быстренько обратно побежал. Первый раз вижу, что грузят эти, металлические короба, в которых стекла, без резиновых прокладок. Я говорю, прокладки надо? Он говорит, нет, потому что я буду двигать. Вот так, ребят, прикиньте. Да, только ремни. Там через меня, он указывает мне там через этот верх. Я говорю, там уголок, он порвется, ремень, нельзя там. Он говорит, да, я говорю, ну конечно. Только я много поставил, 14 ремней. Да, 14. Ладно. Через 5,5 будет кольцевая, после кольцевой еще надо будет проехать. Короче, не так все быстро. Хорошо, что выгрузка
загрузка, там прямо на том же месте, где я выгружался, там и загрузка была. То есть пришлось никуда ехать. Если надо было куда-то ехать, я даже не знаю, куда бы я приехал. Не знаю. Чем дальше в лес, тем больше дров, как говорится. Ну что, ребята, закончился понедельник, последней недели каденции. Сегодня немножко вышел спор у нас такой, может быть, я и не прав. Я уже даже стал сомневаться. Диспетчер доказывает мне с пеной у рта, что... Как вам объяснить? Как это правильно объяснить? Что, короче, 10 часов руля, либо 9 часов руля включает в себя не только руль, но и молоточки. То есть, если ты отрулил, грубо говоря, 7 часов и 2 часа с половиной стоял на молоточках, ты должен идти на паркинг. Вот так. Понимаете? Интересная фишка, да? Ну, либо 9, либо 10. Не так, как мы все считаем, что рулить ты имеешь право 9 часов. Не более, ну и 2 раза в неделю 10 часов. А молоточки это отдельно считают. Главное, что руль, молоточки, конверт и пауза не были больше, чем 13 часов, либо 15 часов. Вот такие. А потом пишет мне, таков закон в Германии. Я могу, если ты хочешь убедиться, позвони любому из водителя и приведи ему пример. Понедельник. Ты проехал 4 часа, встал на паузу на час, погрузился на разгрузке, за разгрузки 3 часа на молоточках постоял. И сколько ты можешь по максимуму проехать? И ответ, говорю, будет, увидишь, не 3 часа, а 6 часов. Так что такие вот, ребята. Ну что, загрузился, встал здесь, отдыхаю, уже немножко поспал. Завтра надо опять встать где-то часа в 2 ночи и ехать дальше. Ну, блин, меня ошарашили такой новостью. Оказывается, вот так. И главное, сообщили, когда уже заканчивается рабочая смена. Арвид, говорит, вообще пипец, 3 месяца отработал, как положено в Европе. Я не могу понять, либо они что-то путают, либо, блин, они тут схитрили офигенно. Ну ладно, ребята, разберемся. Значит, мы все нарушаем. Ну ладно. На этом, ребят, буду заканчивать. Всего доброго. Пока. Берегите себя, своих родных и близких. И все будет чики-пуки. Удачи.